Санкт-Петербург откуда? Киев. Сейчас по истории Украины. Есть киев История Украины, а что это такое история Украины? Это то, что было издано в 2019 году российскими историками Данилевским, Яковлевой и Чубайяном Книга а, такая и называется. И в чем это? Хмельницький розпочинає активну незалежну зовнішню політику, яка мала набагато ширші цілі ніж отримання простої військової допомоги. Він посилає послів до Москви, Трансильванії та Туреччини. Мирні переговори з королем повисають у повітрі, бо стає зрозумілим, що жодна зі сторін не має наміру по. Ти на поступки в умовах тривожного перемир'я та збереження козацького контроля над величезними територіями лівобережної та правобережної України актуальним ставало завдання встановлення нової системи влади. У цей період створюються основи того державного формування. У цей період створюються основи е, того державного формування, яке ми називаємо українським гетьманством. А от була іздана Україна Русь це що за книга така? Это старая книга, начало 20 века, Грушевский. А Грушевский кто такой? Украинский историк, начало 20 века, ну 19. А он украинский историк? Да. А профессором чего он являлся, Грушевский? Он был, я же, я же говорю, историком, который издал томов, что такое? Хотел перевернуться на то, что он не мол уже в Российской империи, то профессором был. Но позже то он был. Буне, еще профессором. А потом еще в Советском Союзе. Ну это же это, ФСБшник этот, собственно говоря. Он что-то не хочет свое лицо сильно показывать, но там было понятно, ну как бы понятно, кто это. Интересно, что это он. решил вспомнить былые времена. Ты блогер, что ли, какой-то? Да, украинский. По истории общаюсь. Есть вопросы? Какие у меня вопросы будут? Ты просто выскочил мне здесь и все в экране. Вопросы по истории Украины будут? Скажи, о, кстати, вот сейчас вот я тоже с собеседником, с дядькой в очках общался. Скажи мне, пожалуйста, в каком году был построен город Одесса? В 1415 году первое упоминание. Первая сгадка про Коцюбея, як відомо, відноситься до 15 століття. Через цей порт польський король Владислав ІІ відправив кілька суден з хлібом до обложеної турками відправлення це не було чим або винятковим за коцюбеєм у 15 столітті. Був чи не найважливішим пунктом чорноморської торгівлі для Польщі. А хто його визнавав? Толі Владислав, То ли Кучубей, Точно никто не знает. 14-15 а века. Это татар, да, возможно, это татарин. Там было влияние Нет. Кремского ханства, очень длительный период. Как раз в то время было... Хотя есть еще теория, что его основали генуэзцы. Генуэзцы тогда имели власть как раз по побережью. Там основывали свои крепости. Блин, ну вот клево. Я не знал даже за это. Mm -hmm. Скажи мне, вот, а ты историк или кто? Или так чисто сам просто интересуешься ты? И то, и другое. Ладно, давай, дружище. Всего mm -hmm. тебе доброго. Взаимно. Я говорю, Парубок Моторный, хоть куда и казак. Комплимент mm -hmm. делаю тебе, хлопчик. Петляевский, 1798 год издания, Энеида. Одно из, НАИ, да? Ой, из да. первых украинских произведений на украинском литературном языке. Ней був парубок моторний, і хлопець, хоть куди козак, удавсь на все я зле проворний, завзятіший від всіх бурлак. Но греки, як спаливши трою, зробили з неї скирту гною. Він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря, ланців, п'ятами з Трої накивав. А що ж то знаєте? К українському ніякого відношення не міг. Це малоросійське. переложение Энеиды на другой лад Осипова. Анекдот у вас хороший получился. Только вот Сорезневский филолог Российской империи с вами не согласен. Потому что он прямо писал, что украинский язык, или как его в Российской империи называют малороссийским, есть один из богатейших и лучших языков, в принципе, славянских. И вот энергия к этому языку как раз таки на этом языке и была издана. Это российский филолог 19 века написал. Так что... В настоящее время, кажется, уже ни для кого и ни для чего доказывать, что язык украинский есть язык, а не наречие русского или польского. Многие уверены, что этот язык есть один из богатейших языков славянских, как доказывали некоторые. Что он едва ли уступит, например, богемскому в обилии слов и выражений, польскому в живописности, сербскому в приятности. Это язык, который, будучи еще не обработан, может уже сравниться с языками образованными по гибкости и богатству синтаксическому язык поэтический, музыкальный, Живописной. В 19 чуть... веке никаких украинцев матчасть, не было совсем. Матчасть подучите по, по, пер, по переписи населения 1897 года отсутствие, наличие и отсутствие он их ну, абсолютное. Господи, как -то как-то русского то русскую, вот, вот, господи, какое удовольствие приносит ему, что он запретил кому-то называть вообще любо что украинским Украиной в 1863 году. В 1876 году запретил возить книги из-за границы на украинском языке. Он запретил вообще слова Украина, Казак, Гетьманщина, вообще в принципе в этих произведениях упоминать. И насколько ему удовольствие это приносит, что он кому-то скажем, жизнь испортил. Вот это главная черта русского человека, мне кажется. Почему русские и украинцы не один народ? Царі зверталися до цього народу зі своїми грамотами, і царське слово іменувало його малоросійським народом. А для зносини з малоросіянами і у розуміння їх промови у Москві за посольського наказу були особливі перекладачі нікому на думку не спадало сумніватися в тому, що такий народ зі своєю мовою існує. Але в недавній час книжкові мудреці вигадали, ніби малоросійського народу немає зовсім і ніколи не було. А в краї, званому Малоросією живе такий самий народ, як і в Москві, Твері і в Нижньому, скрізь у російській державі. Один руський народ, одні цензура забороняють ті твори, які ще недавно в інших видах були дозволені іншими. Викреслюються всі місця, що нагадують про антагонізм інтересів селянських. І поміщицьких виключаються такі слова, як козак, Україна, український, Січ, Запоріжжя. Забороняються вірші за неологізми в них, не допускаються до друку та подання п'єси за участю чинних осіб з інтелігенції, міщанства, куперства. Це, це добре. Тобі час би подучити, потужний, потужний окраїнець які хани. управляли в 1942 году из Улуса Джучи напрямую Переославским княжеством и Киевском. То есть, где была Каком упразднена году? система князей. Каком году? 1240 -го. 1240... 42 может. Может, может, 41 -й. То есть, какой Улуц Джучи напрямую управлял Киевом? И какие князья были упразднены, где ханы напрямую... Ну, по тебе, по лицу видно, что ты Улусом Джучи управлял, в принципе. Вот. Какие ханы? Вот. Не подскажешь случайно? У тебя в вопросе несколько ошибок. Прям громадное число ошибок. Во-первых, Улус Джучи это название Золотой Орды, в принципе. Это не какие-то Улусы Джучи, это один, это Орда называется. Так что получи историю для, для начала, хотя бы мать-часть, чтобы не позориться по вопросам, когда задаешь. Следующее это что про Переславское и Черниговское княжество. Это момент тот, что они, в принципе, были уничтожены, потому что они более всего сопротивлялись, потому что они больше всего сопротивлялись Орде. В то время как, условно, Московское, то, что будущее Московское княжество, которое сформируется позже, он уже Владимир Суздальское, наоборот, помогало, собственно говоря, идти гармить Киев. То есть, мать городов русских помогали гармить якобы сами же русские. Такой интересный момент, потому что это коллаборация называется. Еще какие вопросы Давай, есть? Будешь? Вопросы как еще есть по истории, Украины? А что а такое? Нет? Отключаю звук. Ты, где тебя слабая позиция. Мой Общаться не ты умеешь. Мой вопрос помнишь? А что ты Или боишься ты моих ответов, что ли? Вопрос, мой, помнишь? А почему звук отключаешь? Вопрос, мой, помнишь? Потому что ты не Я помнишь, тебе не уже ответил отвечаешь. Ты как ты не ответил? Ты вопрос мой помнишь? А, а то есть, слышал? то есть, когда я отвечаю, ты выключаешь звук, просто ты слабый. Ты, напрямую управляли. Да, напрямую управляли да, как и Владимира Суздальским Александр княжеством, Невский. как и, собственно говоря, этими Новгородским точно княжеством, за Невского ты спросил. Невский тоже был, собственно говоря, обычным исполняющим обязанности от имени хана. Он не имел никаких княжеств, он не был самостоятельным князем. Он был обычным, скажем там, каким-то губернатором, да, Новгородского княжества. Он был в, осальном, зависимости, собственно говоря, от хана и от роды. Чудо, чудо транслирует на какую-то аудиторию. Вопрос такой. Он был, так, Александр Невский был губернатором. Я правильно понял? Губернатором. Такой вопрос. До того, когда русские... Видишь, э, вы, знаешь, вот это про русских идеально сказанная цитата. Смотрю в книгу, вижу фигу. Или как Якоб Ульфальд в деталях расписал, как ведут себя эти варвары. Вот это идеальный варвар 16 века. просто. Как ведут себя эти варвары, ты можешь понять даже с того, Що все, що б вони не говорили, вони вважають непорушним і твердим, більше того, вони при переговорах не дозволяють заперечувати собі, не дотримуються ніякого порядку, але говорять необдумано про все одразу, кидаються то туди, то сюди, дивлячись по тому, що прийде їм в голову, не можуть уважно вислухати чужі слова. Перебивають за грецьким прислів'ям, діють у своїх інтересах, розглядають лише те, що пропонують самі. А якщо запропонують щось, що їм не подобається, вони кажуть, що це нісенітниця і не має жодного відношення до справи. Вони думають добре тільки про себе та інших у порівнянні з собою вважають нічим. Крім того, вони хитрі і верткі, вперті, свавільні, ворожі, недружні, порочні. Щоб не сказати безсоромні, схильні до всякої мерзоти, вони надають перевагу використовувати насильство, а не розум. Повір мені, вони відмовилися від усіх чеснот. Що ще можна сказати? Ці люди настільки брехливі і далекі від стежки істини їм не можна давати ніякої віри. Вони не тримають слова, не вважають ганьбою брехати, обманювати і красти. спрашивает, наваливает причем по максимуму кучу э, вопросов с ошибками, а потом, собственно говоря, выключает звук, когда я отвечаю, говорит, ты мне не отвечаешь. Обычный <звучный звучный> варвар, убеж... иди гуляй за, за кораблем. Ж, такое общение мне нужно, не нужно вообще. Князь Владимир, кто это? Это великий князь Киевский в 10-11 веке. Так. Куда он потом пошел? Я не знаю, что там у что ты имеешь в виду? Он ходил по-разному. Куда он перенес а столицу? Он, не переносил столицу. Давай а, он прям в Киеве думал, что до конца пока не умер. Он сначала был наместником в Новгороде, просто князем, когда был великий князь Киевский Святослав, а потом регент великая князиня Ольга. А позже он завоевал вследствие междуособной войны между братьями. Он отвоевал, значит, престол в великокняжеский в Киеве и остался там до конца смерти. Почему создали мы его руку? Прикинь, чувствуем. Ну, знаешь, почему, знаешь, чувствуем? Ну, его отсекли руку там ее, прикинь. Первый раз слышу, что это какая-то легенда местная. Это местная легенда, да? Ну, а ты скажи, пожалуйста, какой историк мне это почитать? Это легенда... Зеленский, местная легенда, такие. Зеленский вот это президент сейчас. А ты мне рассказываешь за руки вот эти. Это очень популярные истории про отсечение рук, ну легендарные. Они часто к, к, к разным персоналям приворачиваются, но такого не было. По поводу Владимира. Ну, нет записей про то, что отсекли руку Владимира. Вы да нет, конечно, записи. Нет у да. вас записи. И не найдете дикагр... <связь> Фальсификация. Фальсификация. Ну, это называется народное творчество, фольклор, там местные какие-то сказки, легенды. Фольклор. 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 Да, давай вернемся еще раз. По истории Украины есть еще вопрос? Нет, конечно. Вы прям идентичная нации. Никогда вы вообще к Руси не примыкали. Никогда. Никогда. Помощь. Никогда. Так правильно, не примыкали, да. Мы были центром РСИ. Киев был центром Руси. Київ був столиці, Чернігів був е, вторий, чу, чуть ли не вторий, тому що там навіть на не садили. Вот э, Переслав от е, Переславни. Новгороді В садили на садили наместников, в Чернігові нет початку. То есть, це було ядро, да, не перемикали, перемікали другие землі, которые завоювали. В історичній науці недооцінений той факт, що князі Ігоревої династії до другої половини XI століття саджають своїх синів по різних містах. Але не саджають ні у Чернігові, ні у Переяславі. Правді, син Ігоря Святослав сидів у Новгороді. Святослав, вирушаючи до Болгарії, залишивши Ярополка у Києві, посадив Олега у Древлянській землі. Новгородцям погодилися дати Володимира. Володимир, захопивши Київ, залишає в Новгороді дядька свого Добриню. Ізяслава садить у Полоцьку, Святослава у Турові, де раніше мав свою волость Тури. Після смерті Вишеслава у Новгороді Ярослав, Святополк та Ізяслав залишаються в Турові та Полоцьку у Древлян Святослав на Волині у Володимирі Борис. У Утмуторакані Мстислав. Станіслав, за пізнішими даними, сидить у Смоленську, а Судислав у Пскові створенням князя. у Чернигове и Переяславе неминуче минуте загрозовала разделу русской земли. примыкал, сейчас примыкни, Байдену сейчас понял. Кто Байден, скажи, пожалуйста. А? Кто, такой? Кто такой Байден? А, Байден сейчас же нет, да, сейчас ты кому сейчас Разбери. разберись, разберись. Разбит. Ну, вроде я Китаю, Китаю на всю катушку берут. Вот смотри, Россия за, за это время проведения СВО чего-то добилась в конце концов. Всегда нашим князьям, ну, точнее, ну... Точнее, ты хотел сказать, ваши князья в Золотой Орде это все делали, правильно? Скажи, пожалуйста, вот Дмитрий Донской, почему на монетах арабская вязь у него? Что еще раз? Ну, в независимого московского князя Дмитрия Донского, почему арабская вязь на монетах. Что ты хочешь найти-то там, в этой вот что ты хочешь этой... найти. Ну, независимый московский князь, который ни от кого не зависел, был самостоятельным правителем. Скажи, пожалуйста, почему он чеканил монеты с арабской вязи? Так, на монетах Дмитрия Донского, с одной стороны, изображение воина с надписью славянскими буквами Печать великого князя а с другой – арабская вязь, слагающая имя Тахтамыш и титул султан. Судя по всему, и сама технология, а также организация чеканки монеты была на тот момент заимствована из Орды. Про арабскую вязь можно почитать в статье востоковеди и тюрколога Григорьева Аркадия Павловича. Под названием «Официальный язык Золотой Орды 13-14 веков». Что не было России, ты хочешь найти? Ну, серьезно. Что не было Руси. Ну, это смешно. Смешно это, когда вот какое-то быдло пытается рассказывать, ну, ты спрашиваешь него, вопрос, есть по истории? А он тебе сам рассказывает эту историю. Это всегда примечательно для тех, кто прям очень на таком уровне высоком находится интеллектуально. Ставьте лайки на видео Морозенко и подписывайтесь на его канал. Великий князь Киевский Володимир рекомендует особисто.